Всем привет, ребята! BMW E60. Приехала к нам машинка с проблемами. Продиагностировали ее и выявили несколько таких основных проблем. Ну, хочу остановиться на ремонте рулевой рейки, замена поддона. Ну, по подвеске это все понятно, в принципе, да, я думаю, и всем. Но рулевая рейка. В принципе, многие почему-то жалуются, знаете, вот что вот у BMW там слабая рулевая рейка и все такое. Не, ребят, не слабая, на самом деле совершенно не слабая, просто этим машинам уже много лет. Серьезно, если вы там купили бы эти машины 10 лет назад, у вас было бы все нормально с рулевой рейкой. И опять же, если вы по полям не гоняли там, вот E60, кстати, в отличие от 39-й, более комфортная. Подвеска у нее более энергоемкая, но, так сказать, не жесткая. То есть именно в плане комфорта она лучше. Многие, конечно, со мной с этим поспорят, скажут, что 39-я мягче и комфортнее. Это все зависит от подвески, потому что бывает более спортивная. Но вот если сравнивать стоковую при прочих равных, да, то вот E60 все-таки уже более настроена мягче и комфортнее. Ну, это я вам скажу из своего опыта. Я ездил там на десятках 39-х и десятках E60. Вот она, собственно говоря, рейка рулевая. Уже перебранная, видите, вся чистая, отмытая. Обычно она в говне, вот в такой вековой грязи хранится на машине. С этой стороны, не знаю, будет вам видно. Ну, вот здесь она, короче, находится. Что же в ней изнашивается? Ребята, для своего сервиса я всегда использую самые лучшие жидкости для ремонта автомобилей. И в этом мне помогает компания Lavr. И у них появилась профессиональная линейка для СТО или автосервисов. Они учли все пожелания профессионалов, автосервисов, СТО и выпустили отдельную линейку. Что же изменилось? Появились новые клапана на 360 градусов. Брызгать можно как угодно, хоть кверх ногами. Это большой объем баллона и новые усиленные составы, что очень и очень важно. Ознакомиться со всей продукцией можно по ссылочке в описании. Но я вам предлагаю, ребята, разыграть среди вас, моих подписчиков, случайный набор для ремонта автомобилей, жидкости. Пишите в комментарии, какие бы вы хотели баллончики с жидкостями для своего гаража или автосервиса. Пишите хоть 5, хоть 10, хоть 100 комментариев. И случайным образом мы выберем комментатора и отправим ему продукцию. Потому что для своего сервиса я уже заказал довольно много. То есть любой ваш комментарий может стать счастливым, и вы выиграете. Удачи вам, и мы продолжаем. Здесь у нас находится с одной стороны пыльничек, с другой стороны пыльничек. И вот этот пыльничек, собственно говоря, рвется, туда попадает песок, грязь, и начинается износ вот этого вала. Песок попадает туда дальше, убивает. Внутри есть прокладка такая, ну не прокладка, как она называется там, сальник, короче, грубо говоря, сальник находится там внутри, такой только довольно жесткий. И вот от песка грязи он разбивается, потом, если он очень сильно разбивается, начинается тук-тук-тук, такой люфт и стук уже рейки у вас появляется. И сам вот этот вот, видите, вал, да, он покрывается коррозией, если там попадает вода туда. Видите, здесь мы видим с вами, сейчас я поверну немножечко камеру, зубцы идут, на нем насечка, и здесь идет такая штучка, и там тоже насечка. И опять же, в центральном положении, когда руль у вас стоит ровно, и вы едете прямо под воздействием неровности дорог, там ям, выбоин, по колеса начинает дергаться туда-сюда, и рейка удерживает, да, и все удары приходятся именно в центральное положение. И из-за этого раздалбывания, грубо говоря, появляется люфт. Тоже все это подтачивается, прижимается более плотнее, убирается люфт в центральном положении, потому что там в левом или в правом положении редко когда бывает люфт, ну практически никогда не бывает. Тут прокладка меняется, естественно, здесь, ну вот так вот перебирается рейка. Ну что касаемо рейки, в принципе, вы поняли. Вот эти пыльники, про которые я говорил, за ними, ребята, следите внимательно, и все будет у вас тогда хорошо. Что касаемо поддона. Текущий поддон — это очень распространенная, наверное, вещь, но не только в BMW, а в любой, наверное, другой машине.
И самая, наверное, дорогостоящая прокладка. Ну, если не считая уже капиталки мотора, да. Потому что, чтобы ее поменять, нужно приподнять мотор наверх. Ну, или даже поменять поддон, чтобы его вытащить, да. Нам все здесь обычно мешает. И здесь еще, конечно, все попроще. Если бы здесь был полный привод, а на Е60 были полноприводные версии, с этой стороны стоял бы еще редуктор и привод вот здесь вот так бы проходил. И это бы тоже все мешало бы это сделать. Ну что, машинка готова. Кстати, обратил внимание на такую особенность по этой машинке. Ролик здесь находится с другой стороны. То есть вот натяжной ролик, второй точнее, он должен быть здесь сверху, ну вот как на Е39, он вот здесь находится. А здесь он находится под генератором. Вот здесь вот эти три. Блин, свет как неудобно, да? Вот здесь вот они находятся, три. По-другому. Не знаю, кстати, от чего это зависит. Вижу, что напорный шланг Вануса весь в масле, вспотевший. Как бы его бы я, наверное, тоже порекомендовал поменять, потому что масло с него прям брызжет. Есть такой момент. И также мы установили рулевую рейку, поменяли сальник, передний сальник коленвала. Вот для чего мы разбирали шкив. Он находится под этим вот шкивом, надо снимать все ремни, шкивы, и вот он меняется там так. Также бы я обратил внимание на задний сальник, потому что тоже какие-то есть там вспотевания. Ну, естественно, поменяли прокладку поддона. Ну, вы это уже все, в принципе, видели, да? Вот такая машинка, такая Е60. Более лучшая шумоизоляция, как я и говорил, в отличие от Е39, Е60 присутствует. Но дизайн уже, конечно, в корне другой, и поэтому многие говорят, что 39 комфортнее и мягче. Ну, знаете, почему так говорят? Потому что вот эти пластики, да, здесь они какие-то более дубовые, более, ну, не такие качественные, как вот Е38, Е39. Но сама шумоизоляция, вот нижний ковер и арки, они здесь лучше выполнены, то есть шумы от колесов здесь меньше. Сейчас Сережа проедется, проведет проверку работоспособности рулевой рейки, ну и всех агрегатов после замены. В салоне, кстати, я заметил, чехлы стоят. Это, наверное, чтобы холодно зимой не было от кожи. Кожа здесь, кстати, тоже отличается от Е39. Все-таки на ощупь она другая, немного другая. Ну и вообще весь салон другой, но я не скажу, что он плохой. Знаете, он хороший салон на самом деле. Вообще внешность Е60 мне очень нравится. Это такая машина, знаете, в свое время ее некоторые недолюбили, потому что она выделялась из всего ряда BMW, она выглядит совсем по-другому, как особая машина какая-то, да, какая-то другая. Даже сейчас современные BMW F-серии и G-серии, они более похожи на старую школу BMW. Но в этом теперь и харизма E60, что она не такая, как все, с ее фарами. Потому что фары совсем по-другому смотрятся. Но я не скажу, что она плохо смотрится. Она смотрится по-особенному. Если любите Е60, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и пишите обязательно комментарии, что вы думаете по поводу этой машины и какие ремонты вам показать в будущем. И на этом все, ребята. Всем пока!